Тясь. Я до полтретьего дома. Два деда, два Дениса, блядь, откуда они щутились? Не знаю. Хотел удалить один номер деда, ну, одну строчку, хуяк полностью ухуярил. Дурачок. Хотел Денискин, поглядел, что деда съебурил. Думаю, а потом Денискина гоня будет номера. Хуй, Семен тебе еще назвонит. Кто? Дениска. Муравьи хоть звонила. Молчи, сегодня пока тишина. Тун. Тун. К Таньке заезжал. Ну.